Альхамдулиллахи вахда, вассалату вассаламу аля ман ля набия ба'да. Однажды женщина спросила одного ученого: до замужества, когда я была девушкой, я часто постилась и читала много намазов, и испытывала удивительное наслаждение от чтения Корана, а сейчас я потеряла сладость от покорности Аллаху. Ученый задал встречный вопрос: скажи мне, как ты относишься к мужу? Женщина сказала: я ведь спрашиваю вас про Коран, про пост и про намаз. Я спрашиваю вас о сладости от покорности Аллаху, а вы спрашиваете меня о муже. Ученый сказал: да, именно так. Почему некоторые женщины не чувствуют сладости имана? Почему не ощущают удовольствия от покорности Аллаху? Почему не видят благостных следов от своего поклонения? Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: женщина не почувствует сладость веры до тех пор, пока не исполнит право своего мужа. Каковы же они права мужа? Сообщается, что жена Саида ибн Мусаиба, да одарит Аллах их обоих своей милостью, сказала: мы разговаривали со своими мужьями только так, как вы разговариваете с вашими правителями. Право его заключено в том, чтобы в сердце жены имелось почтение и глубокое уважение к нему. Сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил одну из подвижниц: замужняя ли ты? Она ответила: да. Он спросил: и как ты ведешь себя по отношению к нему? Она ответила: я не делаю упущения в послушании ему. Тогда пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: смотри же, как ты относишься к нему, ведь он твой рай и твой ад. Это значит, что послушанием ему ты достигнешь рая, а ослушаясь его, попадешь в ад. Всевышний Аллах сказал: «Фассалихату канитат хафизатун лил-гайб». И праведные женщины – это повинующиеся во время отсутствия хранящие. Абдулла ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, который был известен среди сподвижников как толкователь Корана, разъясняя данный аят, сказал: повинующиеся канитат, значит послушные своим мужьям. Но Аллах не сказал послушные, таиат, потому что повиновение, кунут, это нечто большее, это усердное послушание в самой совершенной его форме. Но как же узнать женщине, что она действительно праведная и послушная? Вот они признаки. Если он посмотрит на нее, то радуется. Если велит ей, она слушается. Если он отсутствует, она хранит его достоинство в том, что касается ее, и хранит его право в том, что касается его имущества. Если даже она не видит его, то знает о тех вещах, которые вызывают его гнев, и не делает их. Она не поступает так, как ему не нравится, и не делает ничего большого или малого из тех дел, которых он не желает. Праведная женщина вспоминает слова своего пророка, мир ему и благословение Аллаха, который сказал: Аллах не посмотрит на ту женщину, которая не благодарит своего мужа. Праведная женщина не забывает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: если бы я когда-нибудь повелел, чтобы кто-то из людей сделал земной поклон другому человеку, то я повелел бы женщине поклоняться своему мужу. Воистину, условием принятия ее праведных дел является довольство мужа. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: не исполнит женщина право Аллаха, велик он и славен до тех пор, пока не исполнит полностью право своего мужа. Аллахумма алиф байна кулубина ва аслих зата байнина вахдина субуля салам. Субханака Аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.